Ja budu propowiadować na temę God praswitany dla всех, кто присутствует. God просветание. Отметь себя это, а потом ты проверь в течение года, если это будет годом просветания для тебя или нет. Псалом 64. 64 Псалом. 10 по 14 стихи. 10 по 14 стихи. Это пророческая проповедь сегодня, братья. Пророческая проповедь. 64, 10 по 14 стихи. Ты посещаешь землю и утоляешь жажду ее. Обильно обогащаешь ее. Поток Божий полон воды. Ты приготовляешь хлеб, ибо так устроил ее. Наполняешь борозды ее, уравняешь глебы ее, размягчаешь ее каплями дождя, благословляешь просврастание ее, венчаешь лето благости твоей, и стези твои истощают тук, истощают на пустынные пажити, и холмы припоясываются радостью, луги одеваются стадами, и долины покрываются хлебом, восклицают и поют. Кто-то говорит, что за слова там? Очень много чего там, банальные слова, так, выражения. Но эти банальные выражения превратятся в слова, которые несут огромные мысли. Аллилуйя! Господь Иисус, Дух Святой, Ты есть наш Учитель. Раскрой им глаза, видеть и принять то, что Ты закрыл в этих стихах для них. Именем Иисуса Христа. Весь народ сказал? Amen. Now, 10 стих. Я уже вам сказал, что это пророческая проповедь. Ты, то есть Бог, посещаешь землю и утоляешь жажду ее. Во многих местописаниях, когда мы читаем, под землей подразумевается часто церковь, земля обетования, Божий народ. Место жития, место населения Божьего народа. Это наш дом, правда? Храм, мы живем здесь, в Сионе. Это мы в Божьем народе, в Сионе. Но Библия говорит, это Бог мне дал эту проповедь, чтобы вы знали, что этот год другой год. Это Бог будет для тебя годом посещения. Но Бог говорит, ты, Бог, посещает землю. Может быть, в прошлом году твое благословение миновало тебе. В этом году Бог посещает землю, включая тебя. Но смотри на Бога, который рядом с тобой, который ближе к тебе, чем я близко к тебе. Смотри на Иисуса, который не оставляет тебя, не покидает тебя. Сейчас там, где ты сидишь. И скажи ему, Господь, я верю, что ты посещаешь землю, и меня в том числе. Ибо он тебя посетит. Но он посетит тебя с твоим желанием. Этот год будет годом посещения для тебя. Но посещение Божье всегда несет отличие. Посещение Божье всегда приносит прорыв. Посещение Божье всегда приносит решение. Посещение Бога всегда приносит наполнение, исполнение мечты и долго ожидаемые мечты. Бог решил посетить тебя. Когда Он посетит другого, Он не пройдет мимо тебя. Амин. Бог посещает. В этом году Он посетит нашу церковь.
Il va passer chez nous, monsieur, ça va essayer. Vous avez déjà dit que vous avez dit, passer chez eux, e utolea jajdu. Yes, adna gente, na veuje prostas kazale, não egipcio. Eu já tive esse projeto rookie, e vou na boa para se chai teria. Então a gente não é mais serioso, não é a gente que é problema. Não, já vamos ficar justo por isso. Quando deve molite zanio, na palavino esse lila. Não, o luxo. Abatom stop. Hasta nem palavino bigridir. O kushai. Now, this night is here. This night is here. Послушайте то, что я говорю. Сегодня уже день вашего послушания. Другой человек, у кого были поясница, у вас диск смещился. Ниже стороны, особенно с левой стороны поясницы. Now, это тоже день вашего послушания. Бог укрепляет вас и смещает на правильное место. Потому что когда Бог посещает землю, то он утоляет жажду. Аминь? Он утоляет жажду ее. У кого нету жажды в сердце? У нас всегда есть какие-то жажды в сердце. Но Бог тебе говорит причину его посещения. Говорит, если я посещаю тебя, то я пришел, потому что я знаю, что у тебя есть жажда в сердце. Я знаю, я вижу жажду твоего сердца. И я прихожу, и я приду к этой жажде, чтобы утолить ее. Но там написано, Бог посещает землю, Бог посетит тебе и посмотри на твою жажду. О чем ты жаждешь? Бог наполнит эту жажду. Now, когда Бог наполняет жажду, это значит, ты хотел очень сильно пить раньше. Теперь ты уже пил, уже выдохнулся. Слава Богу. Или ты хотел чего-то очень серьезно, ты уже получил. Хорошо. Но когда Бог делает его вещи, Он всегда делает больше, чем мы можем думать или просить. Аминь. Поэтому в этом стихе, который мы читали, там написано, утоляй жажду ее, и дальше обильно обогащаешь ее. Но не только утомить жажду и все, останется. Обильно, обилие останется. Обильно обогащаешь. Но посмотри, может быть, ты думаешь, я ищу, чтобы мой муж улучшился и стал парадоксом, в конце концов. Но Бог, что это обозначает? Бог сделает то, что ты просишь. А потом он еще его сделает лучше, чем он. Ты его просишь, чтобы он был. Вот что имеется в виду. То он утомит твою жажду, а потом обильно обогащает. Допустим, ты говоришь, что пускай он больше не пил. Он не будет пить, так? Но кроме того, что он не будет пить, он станет таким вежливым. То есть обильно обогатит тебя. Может быть, ты за сына молишься. Начни благодарить Господа. Что Господь, я благодарю тебя. Что ты посещаешь землю, это включает меня. Я принимаю это от тебя. Ты посещаешь землю, ты посещаешь меня. Это мое, я брал. Ты должен это взять сейчас верою. Если у тебя стагнация в твоей жизни. Стагнация, вы знаете, что такое стагнация? Застой. То есть не двигайся вперед больше. Ты пришел в определенный этап и больше не можешь двигаться или развиваться. Ты, как бы ты ни пытался, на месте. Now, Бог говорит, я посещаю землю. Имей дух, как это слепой? Ватимей. Имей дух Ватимей, который услышал, что Иисус проходит. Говорит, Иисус, сын Давидов, ты пришел для меня. Но Бог посещает землю. Как Господь, пастор это сказал, ты дал пастору это слово для нас, и для меня это слово. Я принимаю это слово. Ты посещаешь землю ради меня. Ты посещаешь свою церковь ради меня. Я принял это. Это ты мне посещаешь. Это мне ты посещаешь.
Это меня ты посещаешь. Ты наполнишь и натонешь мою жажду, и пойдешь дальше, Господь. Ты обогатишь твоим богатством мое желание. Сделай больше намного, чем я могу спросить. Просто прими это сейчас. Но было, по-моему, прошлый четверг или прошлое воскресенье, когда я сказал, что я не буду молиться за вас, что только посмотрите на меня и прозрите ваши руки ко мне. Кто это сделал тогда? Кто помнит? Что было такое? Четверг было. Вот. И что вы получите, за что вы просите. Кто это делал? Кто это делал? Так, я вижу сколько рук, половину зала. Но кто получил ответ за то, что он просит? Так, кто просил тогда? Вы получили ответ. Вы получили ответ. И кто еще махает ваши руки? Я вижу вас. Я не молился, вы прозрели ваши руки и получили. Но я говорю вам то же самое сегодня. Что Бог мне дал это слово для этой церкви. Вы скажи им, я посещаю. Верь таким же образом эти слова, которые выходят из моих уст. Что Бог посещает и посетит эту церковь в этом году особым образом. И когда Он посетит, чтобы наполнять жажду твоего сердца. И когда Он наполнит, все, finish, то, что ты просил, Он потом еще добавит свое обилие. Потому что благословение Господне обогащает и печаль с собой не несет. Вы слышите меня? Но благословение Божье не просто благословение. Благословение это уже благословение, уже хорошо. Но его благословение пойдет дальше и обогатит. Но после того, как это будет благословение, одно уровне, но это превратится в богатство благословения. А потом Бог сам поставит стражи, чтобы это благословение не принесло печаль. Аминь. Но это то, что тебе надо в этом году. Аминь. Я говорю, это то, что тебе надо в этом году. И ты получаешь во имя Иисуса. Но почему? Потому что здесь очень просто. Поток Божий полон воды. Катика Божий. Я говорю, поток Божий полон воды. Ты не можешь слишком много просить у него. Его поток полон воды. Если ты поедешь на Днепр сейчас, и мы все возьмем ведро, и мы будем брать воды оттуда. Ты думаешь, что там Днепр будет уменьшать или стать нищим из-за этого? Он даже не будет чувствовать. Кто-нибудь слышит меня? Но Библия говорит, что его поток таким же образом полон воды. Ты не можешь просить слишком много от него. Когда я только что стал верующим, я думал, я боялся, что я же просил вот это позавчера. Он уже слишком много делал для меня. Хватит. Чтобы он не сказал, что я такой, слишком много просил, чтобы не хватит, там, я еще хочу завтра просить. Но Бог не такой. Там не заканчивается. Это как океан. Ты пытаешься его сделать пустым. Никогда не будет. Аминь. Это имеется в виду, что слишком много изобилия есть у Бога, чтобы наполнить твои нужды. У него слишком много богатств, слишком много благословения, что хватит и для тебя тоже. Аминь. Его поток полон воды. И поэтому он приготовляет хлеб и ботак у своего. Но откройте, пожалуйста, Псалом 1. Первый Псалом. 3 стих. Первый Псалом. 3 стих. Вы помните, там написано, поток Божий, что? Полон чего? Полон воды. А тут написано, и будет он
Veruše. Kak dereva passagem prešla pri patokah kavo, vod kavo. Bože patok. Потому что его потоки полны воды. Now, это не просто поток воды, это passagem на берег этого потока. Посмотрите, потому что ты в церкви. Бог посещает землю, вы помните? Земля есть церковь его. Now, где ты passagem? Ты здесь passagem или нет? Или ты просто в гости сегодня пришел и потом пропадаешь? Now, если ты passagem здесь, в Божьем доме, ты passagem в Божьем потоке. Потому что с этого места Божье изобилие будет течь в этом году. Братья и сестры, я вам говорю это. Now, будет течь Божье изобилие в этом году, а ты passagem в этом потоке, и будет он как дерево. Ты будешь как дерево. Passagem при потоках вод, который приносит плод свой в свое время, и лист которого не вянет, и во всем, что он и делает, успеет. Now, на английском, там написано, во всем, что он и делает, он процветает. Не только успеет. Конечно, не хорошо опаздывать. Но не только ты будешь успевать, не будешь опаздывать, но кроме того, ты будешь процветать. Вы слушаете меня? Но ты будешь процветать не только финансово, потому что там написано во всем, что он и делает. Но, может быть, ты начнешь какое-то дело личное в этом году. Бог говорит, ты будешь процветать. Может быть, ты начнешь семью, создать семью в этом году. Не переживай. Ты passagem Божий поток. Чтобы это не было. Что ты делаешь, что ты начинаешь сегодня в этом году, просто зайди, находи свое место. Когда помазание процветания приходит на церковь, ты член этой церкви, ты не можешь пропускать его. Вы слушаете меня? Ты не сможешь пропускать. Ты не сможешь пропускать Божье благословение в этом году. И ты не будешь пропускать Божье благословение в этом году. Не будешь пропускать. Божий удел, твой удел от Бога достанет, дойдет до тебя во имя Иисуса. Достанет тебя именем Иисуса Христа. Аминь. Ну, давайте вернемся, пожалуйста, на место, откуда мы начали. Так? 64-й Псалом. 11 стих. Наполняешь борозды ее, уравняешь глебы ее, размягчаешь ее каплями дождя, благословляешь произрастение ее. А что за земледелие? Библия говорит, Бог будет наполнять борозды твои. Но когда есть борозды, вы знаете, что это такое, да? Когда есть борозды, и нет воды там. Скажите мне, что произойдет с семьей. Но многие из вас, в вашей жизни, вы уже образовали и собрали борозды. У вас есть. Но почему-то ничего не выходит оттуда. Задумывались. Вроде бы я уже делаю это, как все делают. Правда? Я уже землю приготовил. Но ожидаемого оттуда не идет. Некоторые скажут, я уже это делал, как пастор говорил нам делать. Но равно не произошло. Потому что борозда ваша нету воды. Именно в этом заключается отличие того, что Бог собирается делать в этом году. На борозды, которые ты уже подготовил, над которым ты трудился так много, над которым ты переживаешь, я провозгласил, я постановил, ничего не произошло. Но Бог пошлет воды. Бог пошлет воды! Твои борозды.
По пашлет воды твоим борозды во имя Иисуса. Именем Иисуса питание придет им. И произрастет, что ты ожидаешь во имя Иисуса. Твои ожидания выйдут и будут процветать. Now, отметь себе это местописание. И то, что Бог тебе говорит конкретно касающееся твоей ситуации, напиши себе, чтобы не забыть. Потому что в течение года ты будешь напоминать Бога. Но Господь мне дал это слово через пастора, ты дал церковь это слово, и я принимаю. Мои борозды больше не будут сухими. Господь, я подготовил почву. Я все сделал, сейчас результат. Но твои борозды он наполнит. Так? И Бог уравняет глебы ее. Твои глебы Господь уравняет. Глебы, это как глубокое место, да? А? Большое горе, да, как холмы. Да. Но это то же самое, как Иисус говорил, скажите горе сей. Амин? Кто скажет горе сей. Но это не гора, но это что-то похожее. Глебы, правда? Это что-то как горе у тебя перед лицом. Что-то, что тяжело для тебя перейти. Это то, что тебя препятствует перейти. Шагнуть. Вы слушаете меня? Но ты не сможешь сам равнять это глебы. Не сможешь. Почему бы сегодня не отдать Богу? Господь, я принимаю Твое слово. Ты и мои глебы равняй. Я ухожу. Я просто отхожу назад. Я перестаю пытаться равнять эти глебы, но ты сегодняшнего дня уравняешь эти глебы мои. Уравняй сам. Я благодарю тебя. Вы понимаете, что я говорю? Может быть, это твой ребенок убежал из дома. Это твои глебы, может быть. Или посадил твоего сына в тюрьму. Ты говоришь, что адвокаты много просят. А несправедливо его посадили. Просто говорю, Господь, это для меня глебы, это, горе для меня. Господь, ты тот Бог, который уравняет глебы. Я ступаю, я ухожу в сторону. И, братья и сестры, выпусти его могущество. Выпусти его силу, чтобы уравнили твои глебы для тебя. И в этом году это произойдет. Это есть год, когда твои глебы уравнятся. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Отметь себе эти слова. И знаешь, что Бог тебе говорит относительно их. Принимай эти слова к себе. Размягчаешь ее каплями дождя. Благословляешь произрастание ее. И, братья и сестры, Бог дал мягкость этой земли. Бог размягчит все плоткость, все твердые вещи, все тяжелые случаи в твоей жизни размягчится. Если это сердце кого-то близкого к тебе нужно, чтобы Бог размягчил, доверься Богу сейчас, иначе ты благодаришь Его, что Он размягчил. Все, что Ему необходимо размягчить. И еще процветать, чтобы произвело что-то благословенное. Бог дает тебе слово, что это делает. Братья и сестры, может быть, вы считали это место Писания раньше. Но Бог это вам говорит сегодня первый раз. Поэтому прими это как от уст Бога. Библия говорит, Бог говорит однажды, но дважды мы слышали, что власть принадлежит Ему, что сила принадлежит Ему. Пускай это слово приходит к тебе вновь и вновь. Что в 97-м году глебы мои,
that's why we claim there's no box somewhere that's pronounced. Bog het adela. Is bescheid jo idiot dashe so be annoy show praise vela. Rastenia. Amen. Now, что это в твоей жизни? Приведи это в конкретные случаи, которые перед тобой. Выявляй это твои финансы. Вот здесь как раз речь идет о расстании. Доверь Господу, что Он уничтожит твою нищету и даст тебе произведение земли. Аминь. Выявляй это твое здоровье. Доверь Господу сегодня, что Он уберет эту болезнь и даст тебе здравие так, что ты сможешь даже Богу прославлять через это больное нога. У кого-то как раз болит нога. Правая нога, нижняя сторона нога. Просто, да, будьте сильны. Примите ваше здоровье. Потому что Господь уравняет ваши глыбы. Аминь. Слава тебе, Господь. 12 стих. Венчаешь лето благости твоей. Лето тут, это то же самое, как год. Правильно? По-русски. Лето и год. Синоним. Или не так? Вот, так. Да, послушайте, что Он делает с этим годом, твоим годом. С этим годом для тебя. Венчает Бог лето Его, своей благости. И стези твои истощают. Бог венчает, украшает, дает венец на этот год для тебя своей благости. Благость Божия имеет все то, что Бог, вся доброта Божия, все хорошие вещи, что Бог делает. Now, это год примет для тебя, что этот год будет годом благости. Потому что Бог венчает мое лето. Лето это Его благости для меня. Благость Божья будет следовать за мной. Поэтому Псалом 22 говорит, что Господь, Псалмопевец говорит, милость и благость твоя сопровождают меня во все дни мои. Вы слушаете меня? Милость и благость твои сопровождают меня во все дни мои. Now, в этом году это будет годом благости Божьей. Бог венчает этот год для тебя. Его благости. Не благости человека, не благости начальника с работы, не благости мужа или жены. Благости Господня. Сделай Богом твоим источником благости в этом году. Пускай Он только будет от источника, единственный, от кого ты будешь питаться все. Всеми благословениями. Аминь. Он питает, Он венчает твое лето, твой год благости. И этот год будет этим годом. Во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса. В имя Иисуса. Вы знаете, я вижу много ситуаций, которым Бог уже начинает справляться сейчас. Многие ситуации. Я думаю, что это потому, что многие из вас вы принимаете это слово, и вы применяете их в вашей ситуации. И Бог уже справляется с некоторыми ситуациями прямо сейчас. Аминь. И стези твои истощают друг. Это значит, твои стези, твоим хождением, твои пути, Господь наполняет изобилием. Танти, и скажи, Господь, я принимаю изобилие во всех путях моих в этом году. Господь, изобилие наполняет мои пути, мои стези. Мои стези наполняются изобилие в этом году. Твои изобилие! Твои изобилия! Аминь. Присядьте.
Просто Бог не сказал, пускай они станут и скажут, и примут это. Чтобы каждый шаг, куда бы ты ни направлялся, чтобы тук Божий, чтобы Божье изобилие наполнили твои пути. Неприятно ли это? Это отличается от засухи, понимаете? Изобилие лучше, чем засуха. Аминь. О, Господь, я принимаю. На твою церковь я принимаю эту благодать. Во имя Иисуса. Аминь. Это вообще слово Бог дал церковь. Но Бог говорит, если я посещаю землю, то Божий поток поле воды, что-то должно быть посаженным потока. Водных потока. Люди посажены там, через них это все придется. Поэтому прими все это слово для тебя. И просто развитайся в нем. Развитайся в нем. Во всех путях твоих, бизнесе, семейном, личной жизни, прими Божье изобилие. Во имя Иисуса Христа. Аминь. 13 стих. Истощают на пустыне пажити, и холмы припоясываются радостью. Аллилуйя. Истощают на пустыне пажити. Все места, где у тебя были пустота раньше, определи себе сейчас. Потому что в этом году Божье изобилие придет вместо пустыни. Пустыня – это противоположность изобилия, правда? Когда Бог тебе обещает изобилие, это значит попрощайся с пустыней. Я прощаю с пустыней моем холодильнике. Я прощаю с пустыней в моем кармане. Я прощаю с пустыней. Я прощаю с пустыней, и вместо них я принимаю Божье обогащение. Но примите это сейчас во имя Иисуса. Поднимите свои руки, прими это во имя Иисуса. Прими это во имя Иисуса. Истощают на пустыне пажити. Истощают! Истощают мои пажити пустыни. Истощают сейчас именем Иисуса. Аминь. И холмы припоясываются радостью. Холмы это уже наоборот, да? Холмы это глубины. Холмы это наоборот. Возвышенные. Поэтому я удивлен. Холмы это высота. Now, есть разница между холмы и горы. Библии. Now, Библии, холмы, горы это как проблема. Но холмы наоборот как apex, возвышенность. Аминь. Это как не нормальная ситуация, не 50-50, а хорошая. Вы поняли? Но Библия говорит, что твои холмы будут припоясываться радостью. Но вы знаете, что очень многие люди, когда они поднимаются, у них радости нету. Но вы это не понимаете, но есть. Вроде бы у него хорошая зарплата. А тот человек, который бедный, на улице радуется больше, у него больше мира. Но твои ситуации не будут такой. Вы слушаете меня? Когда Бог будет тебя поднимать, радость его не покинет тебя. И твои холмы будут с радостью именем Иисуса Христа. Благословение Божье, которое придет на тебя, печаль с тобой не приносит. Аминь. Твою возвышенность. Как Бог поднимает тебя, знаете, нету ничего более счастливого, более радостного, чем это.
Щоб Бог тебе піднімає, і все равно ти можеш мати мир. Щоб Бог тебе піднімає, і все равно ти можеш мати радость. Не стоїть мати богатство, если не буде радость при этом. Не стоит. Но я просто чувствую это сейчас. Когда Бог тебя поднимает, у тебя есть мир и радость с этим, когда ты начинаешь жить по-настоящему. Но радость будет вместе с твоим возвращением во имя Иисуса. Радость будет не оставить тебя в этом году. Потому что Бог будет припасать твоего возвращения твоей радостью. Алло? Ты принимаешь это? Я это принимаю во имя Иисуса. Луга одеваются стадами. И долины, другое слово я путал. Луга одеваются стадами. Луга одеваются стадами. Но это для пастырей. Вы не поняли, что там. Я вам скажу. Слава Богу, что Он привел вас. Но луга одеваются стадами. Знаете, очень многие из вас, братья и сестры, проповедники, пастыря, вы имеете это луга. Вы имеете слово. Есть чем кормить стадо, а стада-то нету. Стады нет. Вы имеете изобилие пищи, а не кому кушать его. Амин. Вы имеете, вроде бы, уже все готово, а вы довольны. Количество того, что кушать. Но Бог говорит, что здесь. Луга одеваются стадами. Now, что это значит? Одеваются. Количество откровений, количество слова, которое ты имеешь, чтобы давать людям, будет достаточно стада, чтобы кушать их. Вы слушаете меня? Поэтому одеваются. Когда человек одевается, это значит то, что идет на него. Аминь. Но те ситуации, которые были, когда у тебя есть изобилие слова, и вроде бы помазания много, но нету никому это испытать, изменится во имя Иисуса. Я говорю, изменится во имя Иисуса. Изменится во имя Иисуса. Господь оденет стадами именем Иисуса луга ваши. Аминь. И вы будете рады трудиться. Когда человек трудится для Бога, неважно, для Бога, для себя, и он вроде бы думает, что много делает. И вроде бы все неплохой проповедник и так далее, а люди не идут, это очень нерадостно трудиться в таком случае. Вы слушаете меня? Нерадостно трудиться. То есть, это унынный дух наступает. Но слушайте меня. И примите это духом веры. Вы смотрите на меня, примите это сейчас. Смотрите на меня духом веры. Что именем Иисуса, эта ситуация изменится к лучшему. Именем Иисуса будет всегда больше людей, чем даже вы можете им кормить во имя Иисуса. Это проблема, который у нас есть в этой церкви. С самого начала. Слишком много людей, что мы не можем справиться с ними. Спросите все. Сейчас уже третий год у нашей церкви, уже около 30 тысяч покаялись. Нам некуда их девать. Поэтому мы начинаем церковь с по Киеву. Пускай Бог поможет нам что-то делать с ними. Но у тебя тут не будет такая проблема сейчас. То это будет хорошая проблема. Не то, что люди не идут, но люди будут идти, и ты будешь справляться с ними во имя Иисуса. Аминь. Now, луга одеваются стадами. И долины покрываются хлебом. Определяй эти долины у тебя в служении, в личной жизни и так далее. Какие долины? Вот. Глубь. Просто в этом направлении все. Просто глубь. Просто долина. Просто именно здесь ничего у меня не получается. Во всем остальное у меня все хорошо. Но здесь долина. Бог наполнит его хлебом, обеспечением. Аминь. Но финансы не должны препятствовать вам тоже быть хорошим служителем.
Me nikada tolka razu сейчас, когда мы уже пытаемся, мы уже хорошо сами живем, Бог начинает еще благословить нас через финансы за рубежом, но мы никогда не полагались на финансы откуда-то. Все с Украины. Но сейчас мы принимаем тоже, когда нам дают. Амин. Сейчас вроде мы уже самостоятельные, но сейчас Бог посылает еще. Это хорошо? Амин. То есть финансы и хлеб, обеспечение не должны тебя препятствовать исполнить Божью волю для тебя. Амин. Поэтому, в конце концов, последние слова этого стиха. Давайте будем читать вместе. Восклицают и восклицают и поют. Это сигналит и говорит о победе. Это Год будет Годом восклицания для вас. Это год будет год песни для вас. Представляешь, если ты видишь человека, который постоянно поет и радуется и восклицает, аллилуйя, либо он выиграл в лотерее, или он скоро выиграет. Человек, который прыгает, восклицает и поет, очень тяжело подумать, что что-то с ним не в порядке. То есть очень тяжело подумать, что он не процветает. Процветание дает тебе хорошее настроение. Но ты будешь иметь это настроение в этом году во имя Иисуса. Давайте все станем, будем молиться. Библия говорит, что Бог посещает землю и утоляет жажду ее. Подними свою руку, Господь, ты посещаешь землю, ты посещаешь церковь, и меня в том числе, я принимаю твое посещение. Посещение финансовое, посещение в личной жизни, посещение в семье, посещение в церковь, посещение в служение. Ты посещаешь землю. Молимся, молимся, сына, подними твои руки. Молись, что Бог тебя посетил. Если у тебя жажда, Бог наполняет твою жажду. Утоляет твою жажду. Утоляет твою жажду. Если у тебя жажда, Бог утоляет жажду твою и обильно обогащает. Обильно обогащает. Обильно обогащает тебя. Поток Божий полон воды, полон воды. Quand Господь, твой поток достаточно для меня. Все мои нужды будут насыщены в этом году. Я принимаю твоего потока. Я посажу потока вод. И Господь, я принимаю, что я буду успевать во всем, то, что я буду делать. Я буду процветать во всем, то, что я буду делать. Я буду принести плода в свое время во имя Иисуса. Потому что я посажен после твоего потока. Слава тебе. Господь наполняет борозды твои. Скажи ему твои борозды. Он наполняет их сейчас. Он наполняет твои борозды сейчас. Скажи ему. Он уравняет хлебы твои. Он обещает их каплями дождь. Во имя Иисуса. Господь, твое слово говорит. И Господь, ты мне дал это слово. И я уже передал твоему народу. Now, это слово, которое ты мне дал, что это будет годом
Abinda vai agromna prasvetanie. Gospod ja благодарю тебя. И Господь, я молюсь сейчас, как священник перед тобой стою, чтобы это просветание, это изобилие пришло в их личную жизнь во имя Иисуса. Я молюсь, чтобы это изобилие пришло, это просветание пришло на их служение во имя Иисуса. Я молюсь и постанавливаю, чтобы это изобилие Божие пришло на всякое дело, которое они начнут делать во имя Иисуса Христа. Господь Бог, пускай твоя рука прибудет на каждого